Привет, друзья! Вы на канале Карева «Жизнь на Кипре». Нас с вами не было несколько дней. Почему? Потому что у нас происходит на Северном Кипре полный трэш на валютном рынке. Мы для вас сняли видео и только хотели смонтировать видео о том, как турецкая лира упала вниз. Курс был 1 к 20, $1 20 турецких лир. Не прошло меньше суток, мы не успели выложить видео, как турецкая лира реанимировалась, и курс сейчас 10. Вы понимаете, какие скачки? В 2 раза человек стал беднее, и потом он снова стал как в казино. Сейчас мы хотим погулять по Гирне, мы приехали, чтобы посмотреть, какой же здесь курс. Хотим показать вам вообще город, потому что многие интересуются, никогда здесь не были. Посмотреть, какие машины ездят, какие люди ходят, что в магазинах продается и за какие цены. Обязательно пойдемте с нами погуляем. Кстати, сегодня 25 декабря. Всех с Рождеством! Также хочу пожелать вам крепкого здоровья и чтобы ваш курс во всех направлениях жизни всегда был стабильный. Сейчас мы идем по главной такой торговой улице. Их здесь несколько. Направляемся в сторону старого города. В этих магазинчиках на этой торговой улице продаются у нас различные бренды. Можно рассчитаться биткоином. Скажу вам, это все реплики, очень качественные. Ну или некачественные, но в общем здесь все брендовое. Можете приехать, приодеться. Экономика Северного Кипра очень сильно зависит от экономики Турции. Здесь главная денежная единица – это турецкая лира. Но не только Турция всегда помогает и протягивает помощь Северному Кипру. Хоть это не признанное государство, но это бывшая английская колония. И здесь многие расчеты, особенно за недвижимость и автомобили, также образование в некоторых учебных заведениях, происходит в английских фунтах. Здесь очень большое количество англичан. И эти англичане привозят сюда, естественно, английский фунт. Тем самым идет хорошее вливание в экономику. Также на Северном Кипре присутствует казино. И казино приносит тоже большой доход государству. Также есть образование. Очень много студентов со всего мира приезжают учиться на Северный Кипр. И, естественно, также привозят валюту. Поэтому здесь есть несколько источников получения иностранной валюты. Что сейчас происходит с турецкой лирой? 2 дня назад турецкая лира достигла своего самого низшего максимума. Произошел обвал. За $1 нужно было выложить 20 турецких лир. То есть произошло обесценивание этой денежной единицы. На сегодняшний день, спустя 2 дня, турецкая лира пошла вверх, она крепла. И за $1 нужно выложить сейчас 10 турецких лир. Курс 1 к 10. То есть вот такой вот скачок произошел. В магазинах, конечно, переписывают цены каждый день. И вообще курс меняется каждый день и каждый час. Каждую даже минуту, я бы сказала, меняется курс турецкой лиры. Сейчас тут будут обменники. Мы зайдем, посмотрим, что сегодня у нас с турецкой лирой происходит. Президент Турции отреагировал на падение турецкой лиры, на демонстрации, выступил с определенной речью, уволил некоторых чиновников с Центрального банка. И произошло, ситуация поменялась, в общем, стабилизировалась. Сейчас в Турции идет понижение процентов по кредитованию. Хотят, чтобы как можно больше людей брали кредиты в банках и развивали малый бизнес, чтобы были рабочие места. В общем, идут по дороге
Китая. Когда-то в Китае также начали развивать малый бизнес, опустили процентные ставки по кредитованию. Самая главная задача была увеличить экспорт. Зачем увеличивать экспорт? Для того, чтобы валюта приходила в страну, чтобы товары были конкурентоспособны, то есть за счет низкой цены товаров, увеличения оборота. Ну вот, посмотрим, к чему это приведет. Через 1,5 года будут выборы президентские. И вот нужно успеть президенту Турции стабилизировать экономику. В Турции рыночная экономика. Вот мы заходим в пункт обмена валюты. На сегодняшний день лира к доллару 11,4. А еще 3 дня назад было 11 к 20. Потихонечку стабилизируется ситуация. Вот мы сейчас идем по главной улице. Я хочу, чтобы вы посмотрели вообще. Ну, это, конечно же, главная улица Гирны торговая. Это не весь Гирны, это не весь Кипр. Тут у нас есть и тротуары. Ну, здравствуйте. Обычно тротуары на Северном Кипре редкость. Люди гуляют. Сегодня 25 декабря, 15 градусов тепла. В принципе, на Северном Кипре зима такая мягкая наступила. Смотрите, какая замечательная улочка есть. Здесь летом стоят столики, сейчас их убрали. И тут находится очень уютная кафешка, называется «Шоколад». You gotta help me disappear from all those voices that I fear, and all the moments I can handle 'cause I'm different. You have to promise to stay near. Oh, you're always telling me the truth. That's why I lean on you. You got the mind to see what's coming. And you're my ears when... В общем, в тему экономики я еще раз повторюсь, что экономика Северного Кипра, она зависит от экономики Турции. И, конечно же, чем крепче турецкая лира, тем крепче будет экономика и Турции, и Северного Кипра. Сейчас происходит просто что-то непонятное. Цены пересчитывают, курс растет. Цены увеличились в 1,5-2 раза на товары. Ну, плюс-минус. Что-то больше пересчитали, что-то меньше. Затем курс пошел вниз, да, более стабилизировалась обстановка, но цены в магазине никто не пересчитывает снова в уменьшение. Думаю, это, конечно же, отразится на покупательской способности. Посмотрим. Ну что так, мне очень нравились цены до этого, мне нравился курс. Когда он пошел вверх, естественно, у кого доходы в иностранной валюте, вообще круто стало. Когда приходишь в ресторан, и это стоит вообще копейки, или в магазин. Мы пришли на набережную. Здесь открыли новый ресторан. Очень красивый. Кто желает вкусно покушать, посмотреть на море, а мы сюда. Покажу вам немножко моря. Тоже давно в наших видео не было моря. Люди уже соскучились. That's why I lean on you. Just like you know that I always do. Oh, listen now, I'll ever make it. So help me pull through. Whenever I've bitten off more than I can chew, that's when I lean
Народ гуляет. Сейчас в квартирах холоднее, чем на улице. В квартирах как так сыро. Холодно, без отопления. Ночью плюс 8, днем плюс 13. На солнышке хорошо. Сейчас плюс 15-16. Можно позагорать. Сюда приезжают люди, у которых есть стабильный доход. И приезжают сюда жить, всем пользоваться, релаксировать. Здесь хороший климат. Да, здесь вот, видите, мы идем в центре. Тут вот так вот как-то много пустует. Ну, пандемия, конечно, тоже сказала свое. Многие магазины закрылись. Где-то что-то не убирается, где-то что-то старенькое. Ну, вы понимаете, все южные страны, они вот, ну, есть у них вот такое. Но если в общем, по моим наблюдениям взять, то я скажу, что очень много маршрутчиков, водителей маршрутных такси ездят с 12-м айфоном. Люди курят, парламент, кафе переполнены. Также хочу сказать, что вот мы были недавно в кафе, и Андрей заметил, что в этом кафе у официантов, практически у всех, также 12-е айфоны. Ну, то есть можно сделать выводы, что здесь есть люди, у которых есть деньги. Не все, но очень много. Тут хорошие автомобили дорогие. На Северном Кипре разрешено рассчитываться криптовалютой. И сюда очень многие люди приезжают как раз-таки с Африки, ну и не только, со всех стран, с целью рассчитаться криптовалютой, купить автомобиль или недвижимость, телефоны, ну и просто жить за криптовалюту. Во многих странах запрещено, на Северном Кипре это официально разрешено. Ну, вот также много, как я сказала, приезжают людей, играют в казино. Большой доход приносит казино государству. Друзья, мы сегодня с вами погуляли по Гирну. Я показала, какие тут есть улочки, магазины, рассказала все последние новости. Если вам понравилось видео, ставьте нам лайки, подписывайтесь на наш канал и пишите в комментариях вопросы, отзывы. Хочу, чтобы у нас была такая взаимообмен был. Жду вас на Северном Кипре. Обязательно прилетайте. Я вас познакомлю с этим островом, и вы обязательно влюбитесь в него так же, как люблю его я. До новых встреч. Пока-пока.